Когда хочется вкусного гарнира из обычных продуктов, который к тому же готовится очень просто и быстро, приготовьте этот рис с овощами. А какие ингредиенты конкретно вам потребуются, вы можете посмотреть под видео или на сайте wikirecept.ru. Белокочанную капусту шинкуем тонкой и короткой соломкой. Точно так же шинкуем и краснокочанную капусту. Морковь натираем на крупной терке. А лук нарезаем мелким кубиком. Нагреваем в сковороде растительное масло. Выкладываем сначала лук и морковь. Жарим примерно 3 минуты. Добавляем оба вида капусты. Перемешиваем и готовим на умеренном нагреве до мягкости овощей. Кладем кукурузу, солим и готовим еще минуту. В другой сковороде в разогретом масле будем обжаривать рис. Его я отварила заранее, до готовности. Жарим минут 5-7, часто помешивая. Рис станет немного суше и рассыпчатей. Добавляем к нему наши овощи. Перемешиваем, прогреваем все вместе еще пару минут и можно выключать. Подавать такой гарнир из риса можно абсолютно к любому мясному блюду. Например, я готовила его к шашлычкам из курицы, рецепт которых вы скоро увидите на канале Вики Рецепт. Более подробно, со всеми деталями и нюансами приготовления, с пошаговыми фото, вы можете посмотреть этот рецепт на сайте wikirecept.ru. Ссылка под видео. Приятного вам аппетита!